Всем привет! Сегодня мы сдаем квартиру для Аллы и Романа. Суть этой квартиры была очень сложная. Нужно было объединить в одной квартире пожелания мамы Аллы и ее сына Романа. Алла хотела классическую квартиру, Роман хотел классику, немножечко добавить молодежного лофта. Посмотрите, что из этого получилось. В нашей команде работает много человек. Все люди – специалисты своего дела. Одни у нас придумывают дизайн, другие у нас доставляют материал, третьи воплощают все это в жизнь, четвертые фотографируют и снимают для Инстаграма, а пятые, конечно же, все это дело бюджетируют. Наша команда сплоченная и надежная, а шестые у нас в финале.